стандартных движений. Управление роботом осуществляется с помощью пульта. Робот-крафт получает гораздо Робот больше Крафт. информации, Цена. чем любой другой робот, благодаря встроенному сканеру. Он способен Это вообще у меня камера движение говно. на расстоянии до 3 метров искать и Пошли. проходить через любые проемы. Давай, давай. Вот это мой уголок. Да? Видишь? Вот это все мое. И вот А это что такое? Всего-то. Всего-то 17 тысяч. и на пистолет, он самый мощный. Пистолет. Спокойно девятки. Что? Алло.